Друзья, я уверена, что многие из нас недооценивают лошадей. Эти невероятные создания хранят в себе массу сюрпризов. Давайте же разберемся, в чем их уникальность. Во-первых, лошади не просто грациозные животные. Они настоящие рекордсмены среди млекопитающих. Их огромные глаза обеспечивают почти круговой обзор, как в хорошем боевике. Но не забывайте, что прямо перед собой и сзади у них все-таки есть слепые зоны. Интересный факт номер 2 – лошади умеют спать стоя. Уникальный механизм в ногах позволяет им блокировать суставы и отдыхать, не рискуя упасть. Правда,